Всем привет, ребята! Я только что сейчас со школы пришла, и вы сейчас в шоке будете. Сейчас мой пес будет встречаться с вот такой девицей. Да, ее Мурка зовут. А вот там где-то, вон, видите, кекс. Вот, пошлите, вот. Сейчас дверь открою. Ох, мне страшно уже. Давай, пошла. Она уже вчера выбегала на улицу. Так, сейчас я вас, не знаю, вот здесь поставлю. Сейчас. Заходи. Давай, можно? Так, вот у меня. Тихо! Фу! Илья! Нюхает. Это моя собака. Нет, пожалуйста, так не делай, я хочу в кадр. Видишь? Смотри. Фу! Нельзя!